Всем привет, с вами Бахист. Я спрятался в гараже, потому что там очень шумно, поэтому немного расскажу здесь. Как ты помню, на этом месте стояла Жига семерка, и я с ней ковырялся. А теперь стоит Бэха. Дежавю какое-то. Ладно. Дело в том, что после покраски у меня остался ряд проблем, которые нужно решить, пока есть желание, пока есть возможность, погода вообще. Ну, самое главное желание. И самая главная проблема для меня это отключение цилиндров. И что только я не делал, это все датчики проверяли, 1000 раз ездил на диагностику. И это, я вам скажу, если бы я ездил на диагностику каким-то там сервисы или гаражи платно, я бы просто угорел, потому что очень много я всего перепробовал. И поэтому, если у вас нету, есть бэха, но нету, короче, разъема компьютера, то лучше найдите какого-нибудь друга, который будет вам по-братски помогать с этим делом. Тоже бэхиста какого-нибудь, поэтому будет дешевле. Дело в том, что это все я забросил из-за покраски. Поэтому сейчас начну это все делать. И есть подозрение, что это, короче, бензонасос, который дает малое давление, который форсунка брызжет не так, как надо, и, короче, цилиндр отключается. Мозги, короче, может быть, детонацию какую-то фиксируют, я не знаю. Но дело в том, что насос реально гудит очень сильно. И есть два варианта. Съездить, проверить давление в топливной системе, но я не ищу легких путей, пока, чтобы не гоняться, я, короче, решил залезть в топливный насос, посмотреть фильтр, потому что на 3/4 2 или 3 раза в год я лазил чистить его, он также гудел, он забивался всякой сранью, поэтому я решил слазить в этот насос. Я, честно, сам туда не лазил ни разу, я знаю только, что он находится под сидушкой, с правой стороны, с левой там дополнительный насос, но он нас не интересует, поэтому сейчас будем все это дело расхерачивать, все как мы умеем. И главное отсюда потом еще уехать. Ну, постараюсь сделать все аккуратно. По сути, я вам сейчас еще будет видео, как я разбираю насосы, смотрю. Но, опять же, это реально проблема с отключением цилиндров. И много у кого она есть. Поэтому давайте приступим. Сейчас сами вскроем и посмотрим. Итак, сидуха благополучно отдирается. Просто берешь и раз, и все, и выкинул ее на улицу. И здесь мы отдираем вот эту срань, она уже была отделана, туда уже лазили. Я не удивлюсь, если там опять стоит какой-нибудь газелевский насос. И 3 болта. То есть, короче, сейчас откручиваем крышку. Крышка есть, прикинь. На 3/4 ее не было. И она даже не прикрученная. А, нет, она была, но она не была прикручена, сейчас сгнила. Здесь хотя бы все нормально. Ладно, погнали. Так, крышку сняли. Сняли этот разъем, он стандартный, как у всех. В бок отодвигаешь и выдергиваешь. Сразу видно этот хомут, уже русский. Сейчас мы его открутим. Ну, в принципе, тут такая же срань. Вот эта крышка, я так подозреваю, наверное, надо открутить. Потому что здесь специально такие насечки. Вот. Сейчас мы ее открутим и достанем этот сраный насос. Дело в том, что здесь очень большое давление, как прям в газировке, нахуй. Идет воздух, потом сразу, блядь, короче, тут все пошипело. Лучше сразу пригнать сюда тряпку, желательно побольше, потому что это все раза 2-3 придется выжимать, пока оно все спускается, одевать обратно. Если ты нищеброд, можешь все выжимать прямо в тазик, потом обратно зальешь в тачку. А если тебе похуй, то можешь здесь все забрызгать к хуям, тогда будет нормально. И бензином будет вонять по-пацански. С помощью кувалды и отвертки хуярим по этой железке. Да, она железная, не пластиковая, как на 3/4. Ну, сука, лучше бы сделали этот насос в багажнике, потому что вонище это пиздец. Тряпку, в которую вы все это дело будете сливать, лучше выкинуть на улицу.
Так, все, я эту хрень снял. Надо как-то его достать. Сейчас достанем и включимся. Далее нужно поломать башку, как снять эту крышку, потому что она вообще никак ни с какой стороны. Но для дебилов компания BMW специально поставила здесь такую стрелку. И, сука, отверткой не под эту штуку вот, а вот сюда именно прям под стрелочку, как в майонезной банке, нахуй. Засовываешь ее и поднимаешь вверх. И все. И еще забыл сказать, вот эта хуйня, она пластиковая. Так что смотрите, когда будете шланг вытаскивать. Не дергайте, не ломайте, а иначе нахуй не уедете никуда вообще больше. Все, достаем, короче, эту всю пиздоболию и смотрим. Короче, этот урод вообще никак не хочет доставаться. Я не знаю, что с ним делать. Я его дергаю тут по-всякому. Вообще никак не хочет доставаться. Он, сука, с одной стороны запал, залип, я не знаю, вот это вот. Она щелкает, но не идет вообще ничего никак. Я не знаю, что с ним делать. Там две защелки, как на 34-ке также. Но он не хочет уходить оттуда. Сучонок, блядь. Вот она щелкнулась, как бы все, она готова. Вот одна сторона выехала, вторая не хочет. Сейчас вам посвечу. Это вот заселка одна никак не хочет, а та вылазит. И все, вообще вот, я боюсь сломать здесь все, нахуй. Как обычно. Сейчас, наверное, что-нибудь наебну и успокоюсь. Все, этот урод вылез. Нассал мне на стол. Пиздюк. Будете доставать аккуратнее с этой блямбой. Это плавок. Как бы он на вас не поломался, не погнулся. Все это хлипкое, не знаю, что тут шляпка какая-то. Короче, я так понял, вот эту вот хрень, вот как вот будете его брать, ближний, короче, вот эта вот отжималка, вот она, не нажимаешь, короче, вот эта вот хрень отстегивается. Ее прям туда вот, короче, вместе с этим насосом выдрать нахуй, и все. Потому что если за обе сразу тянуть, нихуя. Весь фильтр в говне, как обычно. Сейчас постараемся все почистить. Фильтр родной, ой, этот насос. Никакой не вазовский, ничего. Вазовский намного меньше. Жигулевский там. Сейчас позырим, сколько там говнища, и сделаем выводы. Я, короче, в ахуе. Там столько говнища. Там, походу, еще больше, чем на 34-ке. Но здесь-то хоть фильтр есть, а там его вообще нет. Просто вот вы представляете, вот взять, я не знаю, что там какая-то блестящая, то ли стружка, то ли еще что-то, и вот такой кучкой, пирамидкой прям вот у этого ебальника лежала. Я это все вот так разбултыхал, все раскидал, и там просто вот иней такой. Ну, это, понятное дело, я это все достать оттуда сейчас не смогу. Я не знаю, что с ним делать. Это вот взять вот песок, вот сейчас вот сюда вот посыпать. Вот примерно такая же картина там, только я не думаю, что там песок. Давайте, короче, прочистим. У меня должно быть здесь что-нибудь, какой-нибудь, бля, вообще ничего нету. А чем чистить? Нормально хуй. А сейчас что-нибудь придумаем. Итак, это говно еще и несъемное, оказывается. Это вся хрень целиковая пластмасса. И как с ней быть? Сейчас что-нибудь придумаем. Короче, это вот все. Вроде бы как там, я не знаю. Ну тут вроде чисто. Че он гудит, я хуй его знаю. Сейчас, короче, найдем чем промыть, и будет все нормально. Наверное. Хер его знает, что получилось, короче. Вальнули туда очистителем, сжатым воздухом. Я вам скажу, сетка плотная, через нее вообще прям, ну, туго проходит. И она несъемная. И я не знаю, что делать. Может быть, вот эту пластмасску где-то на разборке достать. Я видел, у кого-то была съемная эта сетка. Она вот вообще, вот она запаянная. Блять. Это жопа какая-то. Ну давайте попробуем, что? Попытка не пытка.
Если будет меньше гудеть, значит в натуре из-за этой сетки надо будет как-то тогда все это дело мудрить. Ну, снимать ее никак нельзя. Так что давайте собирать и пробовать. Блять, ставить его, конечно, тоже не камильфо. Хрен знает, куда этот поплавок надо засовывать. Хрен знает, куда эту штуку. Куда-то она там упирается. Какие-то там пружинки, что-то там давить надо. Короче, я хуй знает, как она туда встала. Резинку я сначала вставил, которую на этой крышке. А потом уже крышку одел, и она щелк, и все. И залезла. Много трудов, и вроде все нормально. Короче, собираем дальше. Погнали пробовать. Ух, ёпта. Как громко-то. Ну, по-моему, уже лучше стало. Еще разок. Все, ну. Заводим. Не. Давай по новой, Миш. Все херня. Он также сильно гудит. Ну. Блять, как будто еле живой вообще, на. Не, мне кажется, это уже сам насос помирает, на. Ничего нигде не течет, на. Работает как непонятно. Слышите, да? Пизду его, короче, нахуй. Сидит там, нахуй. Хотя нет, сейчас вроде потише работает. Сейчас, короче, протестируем тогда. Пацаны, от 34-ки детали нахожу. Прямо вот здесь вот валялись. На земле. Короче, садимся, едем, пробуем газпол. Будет, не будет отключаться. Сейчас позырим. Не знаю, по мне так все то же самое. Может быть, там на грамм какой-то она тише стала работать. Мне кажется, эта сетка вообще по сути отношения никакого не имеет. Даже если он гудеть будет. Это ладно, у меня в 34-ке сетки не было. Ну, она была внутри, там маленькая сеточка. Но хайло вот это забивалось прям вообще до сытого, и туда вообще ничего не поступало. А здесь, как ни крути, со всех сторон эта сетка, он может и сверху, и снизу забирать. Мне кажется, просто уже насос приезжает. Остается только это, как вам сказать-то, остается только замерить давление, убедиться, что это насос. Может быть, у кого-то попробовать поставить и посмотреть, как это все будет выглядеть. Не знаю. Надо пробовать. Сейчас я, короче, подъезжаю к нормальной дороге. Мы с вами стартанем, как положено. Уже будет видно. Ну что, погнали? Газпол. Ну, сейчас до 3 дошло. По-моему, даже не отключилось. Не знаю, сейчас тормознем, посмотрим. Ну, как-то вяло стало ехать. Заруливаем. По-моему, нет, троит. Да, затроил, все. Цилиндр отключился. Но в этот раз маленько подольше она поехала. Очень интересно. Давайте еще разок попробуем. Сейчас развернусь. Ну чё,
Пробуем. Газпол. Воу-воу-воу-воу. Стой, стой, стой. Не, по-моему, все, она. Все. А, нет, поехала. Все, отключился. Тяга сразу пропадает. Она прет, прет, прет нормально, а потом бац, и все. Ну даже, по-моему, на 5 она неплохо едет в цилиндрах. Так, сейчас станем, послушаем, убедимся. Да, ее канаебит, короче, по-страшному. Даже камера вон трясется. Ладно, на этом наша проверка закончена. Спасибо за просмотр. Если кому интересно, ставьте лайки. Неинтересно, идите гуляйте дальше. А я поехал мерить давление. Увидимся.